Как выбрать металлочерепицу Крону? В нашей компании есть очень много цветов разных расцветок, вы видите на стенде. Здесь представлены только самые популярные варианты, но также в каталоге можно выбрать какие-то уникальные цвета, такие, допустим, как терракот. Если вы выберете терракотовый цвет и выберете исполнение бочки, то такая черепица, конечно, очень выразительно будет смотреться на крыше, придаст шикарный внешний вид вашему дому и сымитируете вы настоящую керамическую черепицу. Оставляйте ваши контакты, мы с радостью вас проконсультируем, подберем для вас наилучший вариант, либо вы можете воспользоваться калькулятором кровли на нашем сайте. Мы всегда рады вашим заявкам.